кто-нибудь есть из мэрии? Вообще администрация есть какая-то? Кто-нибудь есть? Ты администрация? Вот один мужик. Скромнее ведите себя. Что это? Запрос давайте. Присядьте. Как присядьте? Не уходите, присядьте. Нет, здесь не надо присаживаться, там где-нибудь. Запросом потом разберемся. Пока несколько слов от правительства. Не надо ходить здесь. Уважаемые мучачес виртуозес, глубоко уважаемый хер, дирижер Джан. Как говорит Борис Николаевич, теперь уже не надо бояться человека со скрипкой. В связи с этим поздравляю вас с юбилейным благотворительным концертом. И от лица нашего правительства выражаю надежду, что будет сделано все возможное, чтобы круг клиентов вашей благотворительности постоянно расширялся. Можете и нас поздравить. Впервые с 1917 года мы имеем правительство, способное понять вашу музыку. И не только понять, но и простить. Но главное – это понять. А это нелегко. Хочется верить, что наступит такое время, когда и вы начнете понимать, что делает наше правительство. А это еще тяжелее. Ибо даже мы сами иногда не все понимаем. Но в этот торжественный вечер хотелось бы обратиться к прошлому. После окончания периода застоя, на который падает период вашего расцвета, перед нами стояли два пути. Первый и второй. Или глубочайший кризис или неизбежный цирроз. Мы не пошли ни по одному из этих путей. Мы их объединили вместе. Когда вы уехали в Испанию, многие были удивлены. И напрасно. Причины понятны. Когда в стране накапливается слишком много серого вещества, начинается утечка мозгов. Но нас, дорогие наши мозги, больше удивляет не то, что вы уехали в Испанию, а то, что вы все время мотаетесь обратно. И вот тут одно из двух. Либо действительно у вас что-то с мозгами, либо вы реализуете главный постулат Запада. Настоящий мужчина, гласит этот постулат, должен в своей жизни сделать три вещи.
посадить дерево, построить дом и накормить русского. Как гласит русская народная поговорка, талант должен быть голодным, разутым и раздетым. Поэтому мы и дальше будем прилагать максимум усилий для развития в России истинных талантов. Viva Испания!